Ну вот, наконец-то закончился этот проект под названием «Ой, Леночка, какой у тебя получился красивый первый каминчик. Сделай, пожалуйста, второй нам прихожую». Длилась эта работа недели 2. Он из меня высосал все мои силы, нервы. Короче, я очень много затратила энергии, чтобы получить вот такой результат. Ну, в итоге-то я довольна собой. Естественно, довольна. Вот какая красота. Он достаточно высокий, 1,50 м.